Представьтесь, пожалуйста. Артем Анатольевич. Дата вашего рождения? 87. А место рождения? Макеевка. Где проживаете? Адрес, да? Ну, в Макеевке? Да. Где учились? Учились. В каком? На каком? В каком? На электрика, а потом на сварщик. Кем работали? Монтажником, огнеуборщиком. А где? На заводе. А как? А, сейчас. На ЛНЗ и на ЗОВ стали. То есть монтажникам опыт есть. Есть, есть. С кем живете? Жена, родился как. ребенок, дочь. Криминальные эпизоды в жизни были? Были. Банковские кредиты есть, есть. у вас? Есть? Где? Сбербанк России. Угу. Ваши ежемесячные расходы, содержание жилья, элементы, имеется ну, алименты имеется что-то? Ну, элементы нет, с квартиру, почву. Угу. На какую основную должность желаете туда устроиться? Ну, Монтаж, там, разнорабочий. Какие дополнительные должности готовы рассмотреть? Сварщик. А опыт работы с сварщиком? Ну, тоже есть, только без труда. Сколько часов в день готовы работать? Двенадцать. Когда готовы приступить к работе? Я думаю, как только, так сразу, как сказать, я не знаю. А предпочитаемый регион России, Россия где бы вы хотели? Ростов. Поближе. Как относитесь к алкоголю, курению? Курение было, а алкоголя практически нет. А ограничения по состоянию здоровья имеются? Ну, глаз да не видит. Uh -huh. Все, спасибо.